этой Лубянкой. Ну да, это напротив детского мира. Так, это значит... Нам надо на мост. Да. Надо, значит, там проехать, как там, по-моему, наверх можно выехать. Что? Или он здесь говорит, можно. М? Или он говорит, что можно здесь. Нет, здесь я пытаюсь понять, если может так подниматься здесь. Ну, посмотрим. Это вариант, потому что с другой стороны это уже не то. Но если нет, значит надо будет это разобрать. Значит обратно. Да, значит надо будет обратно назад. Если здесь может быть здесь. Здесь не сможет. Ну, как будто бы можно там взять. Нет, здесь прям Ну, вот там и налево. Там. налево. Проблема в том, что с другой стороны это туда надо идти. А нет, я не думал, что может. Здесь. Да, воротиться здесь.
so Трезы. many.